все, что нам остается. Мы его на напослед... держим. Да. Как на блокпост. Да. Внимание к постам. Усилить наблюдение за блокпостом. Я тут плюс. Про любое передвижение докладывать. прямое попадание в блиндаж привело до разрушения полностью блиндажа. Жители блиндажа как раз находились на посту. Не пострадал никто. Так, лишние вещи, конечно, уничтожены полностью все. Ну, да, она до сих пор теплая. Наружней знайшли, тому що це було... Після Нового року в основному. До 12, -ти 12 -ти часов час. у нас було кожен день. Ну, кожен день обстріли були. А тут дождалися утро, і утром вже почали. Работать надо, Треба відвоювати. Гнати не От Вони в основному переміщаються. От балочка, да? видно, так, да? кущі. Пускаются вниз, нам их не видно. Uh -huh. И по балочке от кущи начинается слева, да, метров. Uh -huh. У нас получается блокпост 1700 метров, балка где-то 700-800 метров. То есть тоже ну, с оружия достать неэффективно стрелкового. — Скучно. Там интереснее. Потому что здесь уже никто. то. Вот в родные бы места отправиться. Ну что, вкусно, война позиционная, активных боевых детей нет. Луганская земля, она всегда была менее активной, потому что противник, он слабее. Батальон Призрак мы уничтожили попасную или сейчас. Все, после этого патриоты их не кончились Здесь смесь казачков, ГРУшников не подконтрольных, короче, даже ЛНР, короче, их банк формирования, они сначала между собой пусть поразбираются, кто кого грабить должен, блядь. Вот. И воевать как такого нет. Я не знаю, правильно, неправильно, но вдолбать их можно спокойно, блин. Есть приказ, есть люди, которые больше нас думают, но я, в принципе, считаю, что их просто-напросто смесить надо с землей и все, вырезать эти все батальоны. Потому что если придет вот эта ну, амнистия, Этим ополченкам, партизанам вот этим, какая может быть амнистия? Они в 2014 году, короче, резали наших пацанов. Какая амнистия? Кому амнистия? Амнистия, да, местные, может быть. Но здесь же наемники. А наемникам никогда амнистии не было. Их надо уничтожать. Я их на эту землю не просил. Они пришли на мою землю, я их убиваю. Я получил два ранения нафиг. С 2014 -го года я еще перед тканью властью. И то, что телевидение сейчас показывает, бред вот этот переговоры Минской. Какой Минск? Какие переговоры? Какая тишина на фронте? По нас тут лупят, за короче, блин, мины прилетают. На пера стреляют. Откуда, блин, в, мир, в, мирное время, вот да, у нас режим тишины, откуда у нас раненые, откуда у нас 200? Откуда, блин, да, жепнуты, да, блин, Откуда это все взялось? Ну по телеку ну, тишина, тишина какая способы. нафиг тишина, блин, ребята. Вытяните свои задницы, короче, Верховная Рада, приедьте сюда, встаньте в окопы, возьмите автомата пожрите тушенку нафиг, блин, посидите в окопах вот эти. Вообще рамцы попутали. По той простой причине. 55 миллиардов, короче, на армию, которая сидит на передке, 65 миллиардов на Национальную гвардию. Вы что, охренели? У меня что, полицейское государство? Я за это государство не сражаюсь. Я присягу давал своему народу, и перед народом, короче, я ее исполнил. Ну, блин, власть я эту присягу не давал. Власть, власть это вообще, блин, рамцы попутали. У другого слова ні. То я мов культурно, як образовання політолог, сказати, що ескалація конфлікту на даний момент пішла на спад. Ну, ми вимагаємо ескалації цього конфлікту для того, щоб просто-напросто то раз і назавжди поставити точки неї і не перетворювати цю землю просто в друге Придністров'я і в другу дону з особливим статусом. Який особливий статус цим людям? Ви хочете дати цим людям амністію, а ви спиталися, як матері. Коротше, люд... пацанов, которые загинули, будут дивитися нам в очи. Я к нам дивитися матерям наших пацанов загинули? Что там вот амнистия, он приедет до мене на Западную Украину и отдыхать, короче. И буду ходить, и гордиться. Я ваших пацанов бывал. Вы про что говорите? Бред. Бред. Нормальные бойцы, нормальные добровольцы, они это не поддерживают. Почему уничтожили добровольческие батальоны? Нас реально уничтожили. Это была мясорубка. Почему их сформировали? Потому что это не люди, это элита нации, короче. Вы посчитайте, пожалуйста, сколько нас было в 2014 году, вы помните. И сколько нас здесь осталось. Сколько добровольцев первой волны осталось на передке? Десятку. С десятков тысяч. А где они делят? В 2014 году нас кто-то считал? Нас за мясо считали. На половину неоформленных бойцов повыходило. Руки, ноги пооторванные, убитые, блин, без пропавшие. Где они? Да нахер они кому нужны? Это же мясо. Думали, за один день войну выиграли. Нажрались говна, блин. А почему нажрались? Одного пидораса на второго поменяли. Я все сказал. А я только могу сказать спасибо комбату, который у нас был на Зените, позывной граф. Потому что если бы не у нас бы тогда раз Полностью. Да, и тем людям, которые плюют нам в спину, говорят, вы достали, блин. Вот армия такая, СК. Я скажу одну вещь. Вы спите спокойно и кушаете спокойно только потому, что вот эти все пацаны, вот эти все ребята тут стоят. И они хреново спят и хреново кушают. Нам не нужен кофей, который растянется там лет на 10, на 15, потому что потерь будет, в принципе, гораздо больше, чем они есть. Нам нужна нормальная война, год, хотя бы полтора нормальной войны, чтобы нам дали возможность отбить наши позиции в этих границах Российской Федерации и эту войну наконец-таки закончить. А потом уже по факту, когда мы все это отожмем обратно, то, что у нас на пути было захвачено, уже можно какие-то все разговоры по поводу перемирия. А раньше до этого я вообще не вижу никакого смысла. Это все самое галимое лицемерие и попытка, блин, замолаживать население. Вот это лишь сугубо мое мнение. Ну, это не только мое, это так считает практически вся армия. Дайте нам нормальные войны. Нас здесь держат с какой целью? целью, чтобы мы защищали людей. Дайте нам такую возможность, мы их будем защищать. В принципе, все же хотел сказать по этому поводу. Кстати, опять же, по поводу миссии АБС, еще раз вспомнил один прикол. Вот там, например, на своих блокпост. Ночью они нас два раза или три раза отстреляли, а уже с самого утра, 6 часов утра, там уже миссия ОБСЕ то их по полгода, короче, не нарисуешь. что хопа, такие сами приехали. Из-за того вывод, что это была спланированная, грубо говоря, провокация. Mm -hmm. То есть, ну, задумка была какая, насколько я понимаю. Они даже бы нас спровоцировать, мы вырубаем ответку, миссия миссия ОБСЕ, каратели, блин, опять выпьют по пусту. а не получилось. Mm -hmm. Но факт такой мы зафиксировали. 6 часов утра миссия ОБСЕ бегает с камерами, Он, Вот эта, эта комиссия ко мне, когда на позицию заехала, поснимала позицию, через 3 часа, короче, мне положили всю группу. Это прямыми попаданиями. 22 января позицию не зацепили, короче, блин. 23 февраля снесли, короче, блин. Вся группа ухлам, блин. Три четких попадания. Без прицела, без, без пристрелки, без нихрена. Вот именно три четких попадания, блин. И то стреляли, первые две мины были замедлителеми. Бетонобойная. Она пробила перекрытие. Одно, второе залетело именно в комнату и там упиздовала, короче, блин. Ну, там три тяжелых было, пацанов, блин. Ос! красавчик с Киева, ему ногу полностью ударной волной, с ноги срывало все мясо. Блин. Ну, спасибо медикам Ивану Ивановичу, короче, Смечникова. Он вытянул экспериментальная медицина, блин, там даже немцы не брали за это. Со спины мясо снимали, с бедра снимали, короче, ногу ему вытянули, блин. Потом еще двоих, это мой лучший друг Лом, Ему вообще весь затылок вынесло нахрен и у фарш превратило. И правый мой птурчик. У меня просто танковое направление было. Птуры, СПГ, короче, пушка стояла, блин. Вот это они мне позицию за пять минут снесли нахрен. Контузила пацанов моих, блин. Меня выбросило ударной волной в яму. Это еще и спасло, сверху еще засыпало, короче. Я выпал, блин. На ногах остался только я, короче. И мой сейчас и пацанчик такой обалденный, короче. А то мы трупы повытаскивали, раненых повытаскивали, короче, блин. Все, в крови позиция снесена нахрен, блин. Хотим бы награды дать, блин. Это мы реально герои были. Блин, даже попадание сюда, гейсыки прилетают. Да, по нам гейсы сколько работают. раз, на Рождество. Та елки-палки, мы эти хоть какую-нибудь совесть. Ну, на Рождество бабах, гейсы накрыли, блин. Не, ну у нас чедение, тишина, у нас блин. Да, она с Скоро дойдет того, что автомата пломбирует. Сколько там говорили новая дистанция? 15 метров открытия огня? Да. Хватит типа им такого, показать, да? что ли, блин? Мне что, блин, соперную лопатку брать, в рукопашку идти? То есть да, у нас, по сути дела, автоматы можно сложить и так вот голыми руками ходить с топором там уже 15 метров. Ну что это такое? Ну как это? 15 метров, блин, открытия огня. Раньше я было спец. сколько там, 300, по-моему, или 400. Я, куда тебе, честно хуй. говорю, мне фиолетово, короче вот эти 15 метров. Да не, ну понятно, взять, что а он всем оно фиолетово. Ну сам факт такого приказа. Ну, ну как это такое можно распоряжение дать на передке людям? Скоро Кора, слышал, у меня идея рождается. Пошли водяра накупим, пошли к сепарам побухаем. На 15 метров вот так бутылки будем перебрасывать просто друг к другу. А да не, братишка, ты туда подойдешь метров на 200 а. и тебя моментально Я свежут, на 400 подойду, блин, я сниму. И все будет у тебя зажибись потом. Блин. У них не, у них все нормально. У них открытие огня, насколько я знаю, блин, по их усмотрению. То есть, если они чувствуют какую-то угрозу в себе непосредственно, они имеют право по нам валить.